Капитальный ремонт дороги от поворота на станцию Язель до 9-го километра опережает все сроки. Со времен Советского Союза здесь проводили лишь ямочный ремонт. После многочисленных жалоб местных жителей глава Коми Владимир Уйба поручил Минстрою решить вопрос в кратчайшие сроки. Работы выполняют в рамках программы по приведению в нормативное состояние школьных маршрутов. Иван Беречевский выехал на место. Еще в начале августа на участке этой дороги от поворота на станцию Язель до 9-го километра автолюбители пробивали колеса и ломали подвески. Сейчас здесь полным ходом идут работы, а водители уже спокойно могут добраться до пункта назначения. Дорога Язель-Позьмалым-Кожмудор-Тыдыр – это единственная транспортная артерия для десятка населенных пунктов, за исключением зимнего периода, когда в Усть-Илимском районе через Вычегду устанавливают ледовую переправу. Асфальт здесь положили еще в советские годы. С той поры, кроме ямочного ремонта, здесь ничего не делали. Необходимость возникла в связи с проведенной диагностикой и полным разрушением асфальтобетонного покрытия на данном участке дороги. Сколько было разрушение процентов? 90. В учебное время здесь курсируют школьные автобусы. В начале июля по поручению главы Коми Владимира Уйба в рамках программы по приведению в нормативное состояние школьных маршрутов вопрос с капитальным ремонтом дороги решили. Тут же провели аукцион и вскоре нашли подрядчика. С 15 августа работа закипела. Данный объект рассчитан на 2 года. Значит, финансирование 202 миллиона. Значит, в этом году мы должны освоить 137 миллионов, на следующие 65. Но мы, если все будет хорошо, имеется в виду с погодой, то в конце сентября мы освоим эти все деньги. Сейчас подрядчикам освоено уже 70 миллионов рублей. На участке работает 2 звена. Первое снимает старое покрытие, второе укладывает новое. Специалисты управления автомобильных дорог Коми по ходу работы следят за соблюдением технологий, чтобы после подрядчику не пришлось переделывать. Технология предусматривает устройство асфальтогранулобетона в основании дорожной одежды. Это на первом этапе фрезерование существующего асфальтобетона. И вторым этапом происходит регенерация основания дорожной одежды с добавлением полимерных вяжущих. Технологию используют для большей прочности дорожного полотна. По дороге ездят не только легковые машины, но и школьные автобусы большегруза. А потому основание должно быть особенно крепким. Спереди просыпается цемент, а я уже за ним иду, перемалываю все это. То есть, а машина как идет? Своим ходом и своим ходом. А впереди цистерна, для чего, на что-то? Там эмульсия находится. Эмульсия поступает тоже в асфальтную крошку, эту все перемалывается цементом. И получается, плотное основание. Сейчас большая часть работ уже выполнена. Подрядчик идет на опережение. По предварительным оценкам, капитальный ремонт дороги закончится до 20 октября. Иван Беречевский, Артем Соколов, телеканал Юрган, Сыктывдинский район.